И всем привет, меня зовут Максим, и сегодня мы будем играть в Метель. Погнали! Во вторую главу. Мы играли в первой серии в главу Алан. Сегодня мы будем играть в главу Эмили. Погнали. Сегодня у подруги была вечеринка. Погнали. Много гостей. Хорошо провела время. Понятно. К часу ночи я начала Все, давайте, погнали. Так, что это такое? Так, погромче чуть сделаю, а то ничего не слышно, как обычно. Так. Сразу отмычку нашли. Так, давай там. Чё? Не открывает, понятно, над болтом. Ты что? Сразу два предмета. Лом нашли. Так давай ломом выбьем просто. Ящик еще какой-то есть. Нам вначале полочки проверить. Тут ничего нет, понятно. Ящик. Он заперт. Давайте отмычкой. Опа. Открыли. Гаечный ключ у нас. Все сюда. Скорее найти выход. Хорошо. Что это, боже мой? Так, давайте искать Давайте искать то, что мы можем найти. Погнали. О, тумбочка. Сюда. Тут есть что-то. Понятно. Стоп. Что это? Чистый лист бумаги. Зачем он мне нужен? Он не берется почему-то. Ну ладно. Что это? Нет дверной ручки, понятно. Дверь заперта с другой стороны. Так, ванна. Как в первой метели. Так. Понятно. Ящик. Ящик с паролем. Машинка. Машина не нажимается. И что здесь? Надо... В ящике, наверное, что-то есть. Я не знаю, что. Что это такое? Ё-моё! Ё-моё, зачем он нажал? Он не запалит это, если... Так, свет! Он не запалит? Так, полочки там, ничего нет, да? Быстрее нужно валим. вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Да. Вроде все на месте. Если он заметит, что вот эта вот которая не включена, то все сломал мне. Компрессор. Это компрессор был? Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Да зачем он? Кто там пароль? 4, 6, 7. Офигеть! Это пароль от этого ящика. Погнали. Что? Что, ё-моё, там что? Ты чё, я испугался? Так, пароль 467, да? 467, да. Давай, уходи, ничего же нет. Фу, я испугался, давай, вали. Так, 467. 467. Вводим. Так, 467. Открылся. Что здесь? Ручка! Все, имба. Что это было? Там какая-то черная фигня была. Это баг, наверное. Все, проходим. Что в холодильнике? Лед. Тут ящик. Ничего нету, да? Мусорки тоже ничего. Тут тоже ничего. Компьютер есть, микроволновки ничего нету. Фрэнк. Понятно, выключить лучше. Да ничего сделать, я не понимаю. Так, это дверь. Открыта? Заперта. Там что-то со льдом можно сделать. Потому что когда вот, например, я тыкаю вот на эту штуку, вот на эти все штуки, надписи нету. Вот когда я тыкаю на лед, там пишется, что это лед. Значит, он что-то нам нужен. Может, ломом? Сюда. Ё-моё, тут капкан, я испугался. И вот сюда вот имба. Я чувствую, что надо будет убегать, поэтому я сразу... у меня клетка открыта, да? Давай, быстрее! Проклятие! Быстрее! Что за шум? Быстрее! Это ключ, имба. Это ключ от этой двери, да? Да, сюда. Может, я должен успеть что-нибудь там сделать? Так, я ничего не вижу. Ладно. Быстрее. Все, имба.
отмычка осталась. Офигенно просто. Надеюсь, я пройду вторую главу. Куда он идет? Ну, говори. Стоп, что это такое? Вот, давай говори. Погоди-ка. Погоди-ка. Что-то здесь не Здесь так. кто-то был. А, нет. Ё-моё. Где ты там? Да не, вроде нет. Вроде Сюда. все на месте. Да он пошел. Что он там? Он там что-то взял. Он ящик взял какой-то. Где он? Куда он пошел? Куда? Он его куда-то... Ну, у меня время, быстрее. Он куда-то его понес, надо быстрее в комнату зайти, походу. Так, что здесь? Тут бочка с маслом, какой-то вентиль, сейф, как обычно с паролем. Так, камин. Ящик есть, который выбит. Ничего нету. Так, тут тоже ничего нет. Так, эта дверь была открытой. Это тоже, это закрыто. Все, запомнил. Так, открываем ее. Что здесь есть? Так, тут есть сразу ящики. Тут вроде ничего нет. Опа. Ключи сюда. Это что? Что там? Не дотянулся. Блин, а почему не дотянулся-то? Тут тоже ничего не, да? Нет. Кирпич. Сюда. Так, что? И что тут? Ножницы. Зачем мне ножницы? Что мне ими делать? Я не понимаю. Мне надо... Что? Мне надо что-то делать, чтобы я смог дотянуться. Вот откуда-то. Я не знаю. Тут тоже ничего не, да? Что ты мне... А, вот тут веревка. Все, я понял. Так. Бля, это что? Там что-то есть, кстати. Горячий пар мне мешает. Как его отключить, я не знаю. Тут ничего нету, да? Ничего нету. О! Это что? Ведро. Так. Где там кран был у нас? Так, вот здесь вот, да? Давай. Ведро с водой, все, имба. Свет выключил, да. Имба, имба, имбище. И я понял, что нужно открыть и туда воду вылить. Сюда играю первый раз и все сразу сделал. Так, вентиль. Ржавый вентиль. Это что у нас? У нас пустая масленка. А, надо масло наполнить. А я видел, что у нас масло в комнате босса есть. Да, теперь у нас масленка с маслом. И теперь я понял, я так понял, что нам нужно теперь, чтобы ржавый вентиль, да, имба. Все, мы его прикрутили. Я не знаю, что это произошло. Так, давайте изучать вот эту вот комнату. Что это такое? Тут есть питание. А, у нас пар пропал. Все, понял, доставай. В смысле лифт надо поднимать? В смысле? Ну, боже мой. Что делать? Опа. Рычаг. Сюда у нас есть рычаг. Мы сейчас на лифте свалим, что ли, имба? Можно это сразу? Нет, ну начали лифт поднять. Ну, блин, как мне питание найти? Не понимаю. Я не понимаю. У нас еще какие-то ключи есть. Я не знаю, зачем. Мне нужно, что мы ими откроем. Вот этот ящик. Он на бинты. Опа. Мы открыли. Так, вот здесь не хватает. Понятно, предохранителя. Где мне его найти? Да блин, я не понимаю. Тут вроде все мы обыскали. Может на компьютере точно. А нет, компьютер только можно включить и все. Так, капкан осторожно. Нет, тут 100% нет, и все прочекаю. Может в комнате босса что-то есть. Я не понимаю, что здесь есть. Что за фигня? О! Сюда. Тут есть. Ой-ой-ой! Что там шумишь? Так, это что? Это плоскогубцы, быстрее! Он сейчас же придет. А чё? Задвигайся! Быстрее! Так, я понял, стоп, надо вначале сделать, да? Вот здесь вот. Да? Так, здесь... Предохранитель! Не, я не успею вставить, Поэтому, так, это вроде дверь. Я не знаю, тут дверь закрыта была или нет. Быстрее, быстрее. Фух, успел! Это тайминг. Не, блин, чё? Походу открыто. Ё-моё, я дебил. Здесь кто-то Я был. открыл ящик.
Вот этот ящик открыл, хана мне. Кто трогал электрощиток? Ё-моё, вот это я лох. Нет, уйди. А мне... Нет! А что он сделал? Что он сделал? У меня же еще будут жизни. Пожалуйста. Фух, у меня еще жизни есть. О, у меня кровь появилась, ё-моё. У меня кровь есть. Вот смотрите, какая кровь здесь, кровь, офигеть. Так, ну, у меня есть рычаг, есть. Я забыл. В смысле заперто? А как открыть? Чё? У меня же отключка есть, ё-моё, чё за фигня, чё за баги? Ё-моё, я тупанул, капец. Так, ставим предохранитель. Все, имба. Надо закрывать, я ее забыл, я думал, я закрыл. Так. Все, появилось питание? Да, появилось. Что это? Нужно 24 вольт. Так, это получается... Это... 24 вольта, это как? 7,3, 32, это получается 7,5. 7,5. 7, это получается... Ну, короче, как-то... Ну, вот... Вот так вот как-то. Так? Блин, может вот так вот? А как тогда? А, ё-моё, я неправильно посчитал. Вот так вот, да? Ё... Быстрее! Быстрее! Быстрее, лифт! Это лифт же, да? Быстрее! Быстрее! Поехали! Да, прощай! Прощай! Валим. Тут вода? Что? Серьезно? Там вода была? Ё-моё, что это такое? Там вода была, боже мой. Я вернусь, когда вот найду все вещи, которые я нашел. Так, и короче, все, я вернулся. Сейчас он уйдет, и я, короче, уже дошел до того места, мне только осталось масленку с маслом вот туда вот кинуть, вентиль открутить, и мы опять будем лифт вызывать. Давай, уходи. Давай, пошел. Ай. Так где эта комната? Это вот здесь, да? Давайте. Хопля. На вентиль. Включили. Ложим на место. И все, мы дошли до этого момента. Давайте. Так. Раз, два, три, четыре. Или как там было, я не забыл. Вот так вот вроде, да? Сейчас я рычаг не взял, потому что... Кстати, тут теперь лежат вот эти вот... Надеюсь, он не заметит, что тут лифт приехал. Вот это фигня. Я успею уже? Я не буду ехать, потому что я знаю, что будет, если поехать. Тут предметы, кстати, рандома спавнятся, потому что там была какая-то баночка, а там уже вот эти вот плоскогубцы были. Давай, иди. Че он туда... А, он сюда пошел? Тогда пофиг. Тут ничего же нету, да? Тут нет? Так, погоди. Да, нету. Да, нету. Да, нету вообще ничего. Здесь кто-то был? Ну, конечно. А я спрятался, все. Я спрятался. Меня нету. Ну, вроде все на месте. Ну вот, и все, вроде все на месте. Давай, иди быстрее. Давай. Ё-моё, этот тайминг открыл. Так, заходим. Так, сюда тратим, да? Так, вот у нас это раствор МЛ-245. Что? Что, простите? Ладно. Зачем он нам нужен, кстати? Я не понимаю. Раствор МЛ-245. Чем он нужен? А, я понял, кажется. Вылить? Конечно, гениально просто. О, тут код появился. 9. Так, надо записать. 9603. Все, записал. Теперь что нам надо сделать? Это, походу, код от сейва, да?
от сейфа код. Надо, короче, помните, вот когда вот компрессор сломался, он туда заходил, и походу мне надо вот его, когда он зайдет, надо его закрыть, и потом зайти, ввести код, и там я не знаю, что будет, и потом надо выбежать куда-нибудь. Все, я, короче, понял. У меня один шанс, наверное, будет, потому что... Ладно, погнали. Нет. Ах, нет. Что Ах, за нет. Все, он пока туда зайдет, мы его нафиг Нужно закроем, и заберите все. его, когда он зайдет в комнату. Вот! Даже сам герой, сама героиня сказала это. Короче, мы его заперем его. Так, какой код я забыл? 9603. Давай, иди быстрее. 9603. Давай, заходи. Давай. Окей. Не закрывается. Быстрее! Тихо. А ну живо, открыла дверь! 9603. Чё тут? Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Чё тут? Это чё? Ключ-карта, быстрее, валим. Я вход в вторую главу пошел. Так где тут выход? Так. Где выход? Это выход. Сюда, валим. Пацаны! Мы прошли. Быстрее. Не нажимайте. А где он? Он бежит. Сюда. 11 минут 19 секунд. Изи. Плохая концовка. Почему плохая-то? Вы сбежали и что? Напишите в комментариях, почему тут плохая концовка. Я обязательно все комменты читаю. Я игнорирую, почему плохая концовка. Ну ладно. С вами был я, Макс МП. Всем